Здравствуйте. Вот такая вот фишка у меня получилась с моим мопедом. С недавнего времени какой-то звук в двигателе посторонний начал слышаться. Вот с этой стороны ближе. Такой как не звон, ну такой цыканье. Как прогревается, тогда все становится все нормально. Потом уже когда и нагретый стал, ну такой похож, как будто как или поршень, или палец стучит, ну что-то такое. Вот сейчас хочу в этом разобраться, что ж там за звук такой непонятный. В первую очередь, чтобы сразу не раскрывать поршневую, хочу сразу снять крышку вариатора, разбросать вариатор, вынять ролики, паук сам с вала снять, ремень снять, то есть чтобы крутился только коленвал из всех посторонних остальных, ремень, вариатор, там все остальное. Чтобы, если останется звук, то тогда придется снимать двигатель, разбирать поршневую. Ну, сейчас я вам продемонстрирую, какой звук будет. Может, кто-то подскажет, что это было. Сейчас посмотрим. Вот можно сейчас услышать такой как звук появился. Как цоканье такое. Неприятный такой цок. Так, она выключена. Такой как такой вот неприятный. Когда только завел, этого звука не было. Потом через 10 секунд, где-то 12, там слышно можно было, что такой неприятный звук посторонний. Такого не должно быть у двигателя. Сейчас попробую снять передний вариатор, ролики убрать и завести без этого всего. Посмотреть, какой звук будет. Если звук будет, останется, будем тогда разбирать мопед. В общем, сейчас я сниму ролик. Ну, в общем, еще скажу, как разбирается. Ну, так, если кто не знает. Сначала нужно снять крышку воздушного фильтра, потом открутить болты. И тогда можно открутить, потому что если сразу открутить просто крышку вариатора, крышка воздушного фильтра будет мешать снять. Ну, чтобы ее не отломать и все остальное, лучше снять. Сейчас мы что и сделаем. В общем, сейчас снимем. Вот, снял крышку. Сейчас берем ее, снимаем сразу бендекс таким образом. Бендекс такой. Убираем его. Берем вот такую вот хрень, я беру обычную, вот такую-то, и вороток. И все, тут сильно зажимать не надо ничего. Сняли. Тарелка.
например, ослабляем чуть-чуть. Нам вообще не надо будет. Так вот запихнем подальше. Вот так вот. Ролики у меня вот такие вот идут. Видно? Без дырочки. 20-граммовые. 3 штуки вот таких идут. И 3 штуки таких с отверстием. Не помню, поскольку они там грамм. Я уже не помню. Или 12 грамм. Но самые тяжелые те, что продавались с отверстиями. А эти мне вытачивал сам токарь. Ну, прикольно получилось. С этими, если все поставить, то сильно тяжело будет. Вот таких вот. Сейчас извлеку слайдеры. Хотя вот тут такая вот фигня есть. Сам паук вот этот вот, он на шлицах немного люфтит. Вот его надо снять, чтобы узнать, это он так вот такой звук делает. Если он, значит ничего в принципе страшного. Если без него тоже будет звук, то тогда придется лезть в поршневую. Фильтр тоже надо уже почистить, промыть и почистить. Это еще, ну это типа, это не родной, это китайский какой-то вариатор, якобы на 100, но немножко отличается, чем как на 110. Ну езжу пока на нем. Конечно, он мне не дает максимальные 100. Максимум, что я могу с этого мопеда выжать, это ну 80-ку. Потому что вот с вариаторами туго. Ну, сейчас пока на паузу нажму, потом посмотрим. Вот, снял все полностью с вала. Вот такой вот вал, шлицы еще живые. Вот такая втулка, родная, ничего не растачивал, не оставляем, в общем, вот эту втулку. Большая. Нормально, жжем, так хреново залазит. Странно. О, залезла. Втулку оставляем и ставим. Что у нас дальше? Вот такая вот. Это уже тоже не родное. Какой-то типа тюнинг было, ну не знаю, тут такие еще крыльчатка была, я ее поспилил. Херня, в общем, какая-то. Ставим так. Там маховик. Что тут? Крыльчатка. Вот такая. Шайба. Вот такая вот. Храповичок. Так, сейчас я зажму, потому что неудобно одной рукой. В общем, поставил все на место, вот это, кроме вариатора, полка и роликов. Еще такой вопрос появился.
что вот это за звук? Это чи поршень или что? Что это за звук? Вот это такой типа звук. Мне кажется, что он будет присутствовать и без роликов. Ну, компрессия такая серьезная. О! Вот интересно, что это за звук. Сейчас заведем, попробуем. А там посмотрим, что делать дальше. В общем, собрал, накинул крышку глуши этого фильтра. Эту на пару болтов нажимил. Вот вариатор, болтов, ролики. Сейчас попробуем завести. Звук остался прежним. Слышно какой-то звук посторонний. Сейчас будем разбирать, значит, смотреть. Вот. Сильно маленькие обороты. Так, ну в общем, вот двигатель снял. Вот так вот он выглядит. Скутер стоит без движка. Вот двигатель. Вот так вот он выглядит. Сейчас будем снимать это все дело. Ну, я засунул тут тряпочку, чтобы мусор в карбюратор не сыпался. Так. Вот уже я сайлентблоки менял, потому что старые уже развалились. Посадил еще на фиксатор резьбы на всякий случай. Вот так вот. Тут у меня типа датчик температуры идет. Так, ну вот. Вот так вот у нас все выглядит. Качалка. В общем, чтобы снять вот это, кожух цилиндра, нам нужно снять сначала крышку воздухана, потом крышку этого вариатора, потом вот тут болтик у нас есть. Вот этот болтик откручивается. Потом
откручиваются вот эти все болты. Кстати, вот на вот этом болту была раньше катушка зажигания стояла. Я ее перенес в сам корпус. Вот сюда. Вот сюда. Вот эта хрень такая есть. Все думают, для чего это окошко. Ну, вот сюда я и катушку перенес. Очень удобно. Открыл, если что. Посмотрел, проверил, закрыл. То есть, а почему я перенес? Да потому что, когда она вот здесь стояла, всегда, вот тут я крыло еще увеличил, удлинил. Всегда ее заливал водой и скутер глох. Приходилось ее снимать, бронепровод вытерять тряпкой и опять ехать. Какие кожуха я только не ставил, все равно бесполезно. Дождь хорошая. Ну, в общем, сейчас сниму выхлопную. Вот эту вот. Он, кстати, вот моя старая есть выхлопная. Вот моя родная выхлопная такая вот. Вот такая. Смотрим. Колено какое. Чутненькое у нас. Красота. Красота. Вот такая вот выхлопная стояла. Ну, в общем, сейчас буду разбирать. Ну, в общем, вот я кожух снял. Такая вот крыльчатка. Вон там цилиндр заныкался. Сайлентблоки такие вот живые еще. Сейчас. Нормальные сайлентблоки. С подголовки малеха протекает чешу. Тут поролоновый уплотнитель. Сейчас откроем. В общем, снял кожух. Получился вот такой вот цилиндрище. Вот такой огромный. Вот. Сейчас мы. Мне кажется, что все-таки это поршень. Ну, звук ужасный. Если бы это не шатун. Ладно, сейчас будем вскрывать головку. Ну, снимать. Так. Видно, видно. Ай. Головка старая, цилиндропоршневая SM Racing. Так, сейчас открутим. Так, гайки здесь на 12. Главное, чтобы это не шатун. Потому что, кстати, коленвал там Nice Rich стоит. В общем, так.
Загара мало. Вот такая головка. Что-то какое-то непонятное. Какая-то масло, чешона там. Вот это мне не нравится. Что оно за сопли вот это? Сейчас снимем. Ага, опа. Так, ладно. Вот это надо снять сразу. Алюминиевая такая прокладка. Вот не нравится мне, что оно как пена, че не пена, что такое. Ай! Порвал прокладку. Да ладно. Сейчас вытрем цилиндр. Цилиндр. Прокладка порванная. Кажется, опять попал на бабки. Так. Ну что? Какой-то шат есть. Что-то мне это не нравится. Там он прям масло булькает. Сейчас буду снимать, чистить, пока есть пауза. Ну вот и приехали. Снял поршень. Вот сепаратор, палец. Все бы ничего, но я нашел этот звук. В общем, вот шатун, как бы показать так. Сейчас. Вот так вот берем и начинаем. Сейчас, секунду. Так-то он нормально должен шататься. А вот и звук. Еле уловимый. Его практически, ну вот. Я не вот так вот шатаю, не туда-сюда, а туда. То есть нижняя шейка шатуна стучит. Коленвал Nice Rich. Так вот. Вот вам и качество. Nice Rich, Nice Rich. Я за него заплатил. Сколько же за него заплатил? 800 чем-то гривен, по-моему.
Вот что теперь делать? Только менять коленвал. Вот и пиздец. А вот откуда звук этот шел. Я не знаю, можно ездить на таком или нет. Ну, скорее всего, нет, потому что может разлететься. Ну, так-то оно нормально. Должно люфтить. А вот туда-сюда не должно. Оно еле-еле. В общем, вот такая вот гадость. Хотя там масло, блин, в самой кривошипно-шатунной камере. Да, ну, есть. И масло. Я не знаю. Выплёвывает. Я не знаю, что теперь. Всем спасибо за внимание. Будем что-то решать, думать. Может, вы что-то подскажете. Спасибо.